В Ирландии продолжились паскуднейшее дело. Наш замок горит, обрушили сквозняк, поту прострелы. Мы все в соплях, все время здесь, несчастье в жизни нашей. И кашель сотрясает весь старинный замок кашель. Ачки, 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 доктор был у нас, но протянул недолго. Был конечник в недобрый час, но не помог нам долго. Сквозняк, как прежде, пощелен, а балки точат шашель. И пришелся жить по морям в старинном замке кашель. Очки! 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 В общем, карантина нет, больных, но не заразны. Как заближе к нам сосед наш запах безобразный. Но если ты с утра здоров, а чуть-чуть под стражей, вот скоро причинен наш в старинном замке кашель. Ачки! Ачки!